Новый молодежный фильм ужасов, который точно вас напугает. Группа подростков случайно находит загадочный свисток. Он оказывается древним ацтекским артефактом, на котором лежит проклятие. Если в свисток подуть, он призовет твою гибель. Смерть настигает друзей одного за другим, и число жертв начинает стремительно расти. В режиссерах создатель проклятия монахини, а в главных ролях мини-росомаха Дафни Кин. При скромных сюжетных амбициях лента получилась динамичной, мистической и пугающей, а ее название «Свист». Совсем скоро выйдет полный обзор на этот фильм, так что подписывайтесь, чтобы не пропустить.